Я думаю, что сегодня, э, в сегодняшний день ознаменован еще одной победой в кавычках украинского режима. Э, э, этот режим уже не знает, что сделать, лишь бы запугать людей. Я думаю, что э, вместо того, чтобы делать какие-то реформы там, политические, экономические, э, режим делает все для того, чтобы вот, э, таких, как Эдуард Коваленко, или посадить, либо выдавить из страны так как с покорной серой массой, извините, вот с таким стадом, можно разговаривать языком геббельсовской пропаганды. Вот как это делает, скажем, Минстед. Это кум президента, который возглавляет так называемое Министерство правды, хотя мы понимаем, что правдой там даже и не пахнет. Я вчера разговаривал с Эдиком, он действительно советовался, как мне быть. Я говорю, принимай, ты как мужик принимай сам решение, так как у меня та же самая ситуация – я э, в э, кассационном суде, то есть в Высшем специализированном суде по уголовным делам, сейчас тоже 1 июня должен вот также ждать приговора. И там, э, как говорится, палка в двух концах. То есть первое, это меня должны подтвердить мне оправдательный приговор э, апелляции, другое, это отправить на пересмотр дела и, э, соответственно, взять меня под стражу прямо в зале суда и в СИЗО отправить, так как это статья Государственная измена, которую мне снова хочет менять прокуратура, она не предвидит там не домашний арест, ну, другие какие-то вот э, с, там электронные браслеты, там же ничего не подходит. Но нет, самое главное, сейчас об Эдике говорить. Да, он как мужик поступил честно, порядочно, он боец, он сказал э, все, что он хотел на суде, э, насколько я знаю, сейчас вот загружается уже в YouTube его выступления, хотя там такой маразм был, что даже не разрешали на телефоны снимать. Это вообще, это как закрытый суд. Но это даже не суд, это, наверное, судилище, как делали когда-то вот, вот во времена, как э, тройка была, знаете, во времена НКВД Сталина. Трое человек в подвале собрались, бах-бах, потом через полчаса пули в затылок закопали и все. Э, я думаю, что Эдик имеет перспективы для того, чтобы обжаловать это решение суда э, в апелляции, э, так как э, мне вменяли эту же статью, и по этой же статье меня в апелляционной освободили полностью, оправдали, так как э, суд внял доводом защиты Татьяны Николаевны Монтьян, которая доказала, на примере вот именно вытяжками из э, законов о мобилизации, о вооруженных силах, а тому подобное о, о военном времени, о, о, о особом положении, она доказала, что военкоматы, а, которые заведуют мобили, мобилизацией, они не есть подразделениями вооруженных сил. Ну, по этим же украинским законам. И, соответственно, даже если Эдик там под военкоматом стоял, их за руки держал, не пускал бы их в военкомат, все равно это было не было бы э, препятствием ну, противодействием вооруженным силам так как мобилизованные это не вооруженные силы я думаю что это быстрее всего это месть за то что он э, зимой собирал э, вот там подписи на центральной площади э, перед э, э, рай рай госадминистрации о том чтобы дали э, газ я просто вот, я с Эдиком вот так и познакомился я с ним познакомился как? Я приехал делать журналистское расследование от 17 канала именно как в том, что из-за политических каких-то игр э, э, десятки, ну вернее как, тысяч, до 10 тысяч людей могут замерзнуть. То есть там целый микрорайон генетически пятиэтажек. Э, он э, получается, когда морозы больше 15 градусов, падает давление и, соответственно, газ не поступает. Я это все приехал, я с ним познакомился. он... И он мне это все рассказал. Я говорю, слушай, мне эту статью отбили в пух и прах, так как эта статья она, ну, ее еще не применяли в украинском вот, судебном производстве, так как она немножко, как говорится, знаете, по-дебильному написана. Текст по-дебильному написан. И, соответственно, ну, мы так поговорили вчера тоже. Я не знаю, это вообще вот маразм в том, что власть, украинская власть, она вот она показывает, что эти все росказни, что, допустим, там в Северной Корее судят за призывы к, к, к пацифизму, да? Оказывается, в нас, в Украине, меня и Эдика тоже судят за призывы к пацифизму. То есть антивоенная деятельность. Вы понимаете, какой абсурд? Это страна абсурда, так как в каждой цивилизованной стране мира, я уверен, в каждой, ну, возможно, действительно за исключением там Северной Кореи. Есть такая статья, пропаганда войны, ненависти и жестокость. Ну, вот, ну, приблизительно так она звучит. У нас это, по-моему, 317 статья, тоже там до 7 лет тюрьмы. Лишение свободы. Так по этой статье ни одного не засудили ни политика, ни, извините, журнашлюху. Вот так как я считаю, что журналист, который есть пропагандистом, это не журналист, это журнашлюха. Никого не засудили, даже не. Ну, как-то даже и не, не напугали. А за призывы к миру за то, чтобы, э, ну, то, что он сказал, что не идите воевать. Это же гражданское вооруженное противостояние. Не надо подыгрывать третьей силе, которая всегда во время таких гражданских войн. Третья сила, она действительно всегда извне. И она только пользуется результатами того, что братоубийства, которое здесь вот именно совершается. Я, я вообще я вне себя, я не знаю, как это. Вот э, сдержата, ну, по-моему, мы думали, что режим пробил дно, но, по-моему, за, за, за новым дном пробивает еще очередное дно. Я не знаю, как э, теперь вот э, нужно будет... Давайте какой-то вопрос помягче, потому как могу... Да. Ну, Во-первых, э, я считаю, измены и то, что, допустим, Турчинов в свое время, ну, я не знаю, наверное, какие-то политические договоренности сдал Крым. Ну, вы в Крыму живете, и, в принципе, вы к этому готовились, и Украина все сделала для того, чтобы Крым за 25 лет независимости стал еще более пророссийским, нежели он был еще во времена Советского Союза. С этим мы... Но, но действительно, измена, и даже, я думаю, это геноцид, а, и, а соответственно, геноцид он должен судиться в Международном э, газском трибунале. Я думаю, по, вот, даже по тем двум показателям, показателям как вы сказали, что э, использование вооруженных сил против собственного народа и то, что целую часть вот э, целый регион назвали э, там сепаратистами, террористами и еще как-то обзывают, ну типа не до людьми и там прекратили там э, электричество обрезали, это же тоже э, геноцид, воду перекрыли. Я, кстати, когда после вашего эфира, ну, тогда я ехал на Украину, вы просто, я вот не знаю, как передать ту боль, когда я проходил, там есть такая часть, когда вот ты проходишь вот укра... русский э, э, таможню, и там еще идешь такой длинным коридором, и там вот э, сухой, э, к украинской таможне, и там сухой канал. Я вот думаю, ну какие, извините, дебилы. Это же вода. Это же нам Бог дал для всех да она себе и так течет, ну как ее можно? Ну это же, я не знаю, это же ее воду ты не перекроешь там в консервной банке. То же самое, как вот провода, вот столбы с обрезанными проводами. Это же в консервной банке ты электричество не спрячешь, аккумуляторы не зарядишь. Да если есть, да давайте. Да лучше соседями. Ну, кто ругается с соседом? Какой умалишенный может ругаться, да, я думаю, только умалишенный может ругаться с соседом? Это же граница, это же э, родственные связи, это же, кстати, ну, вообще, это какой-то... Но я вам скажу, что все-таки э, вот Эдик, что бы там мы ни говорили сейчас, да, тяжело, это власть, она себя показала ну, с реальной, то есть самой худшей стороны. Но Эдик мужик, он знал, что его арестуют, но все равно... Я тоже, кстати, не знаю, как мне поступить, я еще для себя не решил... У меня вот тоже двое детей, и вот думаю, ну чем им будет легче, если меня вот так же 1 июня возьмут под стражу, наручники, тюрьму. А я уже, это уже второй, второй раз, я уже знаю, что такое тюрьма, эти все нары, этот кошмар, одиночная камера. Ну, будем, знаете, будем решать вопросы по, по их поступлению. Сначала я все-таки хотел бы вот выразить свою поддержку, там, насколько я знаю, очень старенький отец, что он его не мог бросить, чтобы вот как-то поддержали э, семью э, Эдика. Он не последний человек был генический, он был такой известный, очень такой интересный, он все время обращался к солнечному утру, у него там даже на воротах дома солнце такое выковано, он такой представитель, что говорит, что он солнечное поколение, что генический это столица солнца. у него такая идея была интересная. И теперь наш солнечный Эдик, да, в камере без солнца. Да, к сожалению.